Вот разгорелся наконец-то костер. И жертву все-таки берут. Все-таки все сгорит у нас. Я и так об этом говорила, но теперь вот воочию вы видите, как все пылает. То есть костру нашему крымскому нужно время на преодоление сырости, которая за месяц дождей проникла везде. Зримо и незримо, явно и неявно. И дрова, которые несколько дней в доме сушились, ну, не досохли они, к сожалению. Вот, мы закончили трансляцию, и он начал более активно гореть. И вот, наконец-то, уже сейчас так полноценно горит, как должно было быть на ритуале. Но на сегодня короткий ритуал, фактически. Всего несколько гимнов мы читали богам и быстро закончили. Я вот сейчас буду уезжать, не знаю, как оставить все это. Еще побуду немного, пусть прогорит. Как-то уберу сейчас скатерти, наверное, отодвину. И у меня тут под камином такая вот пространство такое. И еще ни разу не вылетала за пределы этой границы. Еще поставлю тонкую границу и поеду. Он будет себе тихонечко гореть. Вот. Итак, поздравляю вас с первым днем. Закончили мы первый день. Приглашаем всех на завтра. Проводим ВКонтакте. Там трансляция есть. Можно ее посмотреть. Она в записи шла. Я еще не проверяла, если она, конечно. Она без названия пошла. Потому что не знаю, где там писать. Сейчас посмотрю на компьютере. И напишу название. Будет подношение богам межгалактической и галактической спирали эволюции духа. Или просто подношение богам, а то сильно длинно писать. Вот. И пусть они кушают. И ждем от них ответного блага. И пусть благо общее на нас не зайдет. И так и будет.